Всем привет, ребята, с вами Марк. И вы на моем канале. Сегодня мы палим костер. И тут на грушах горит. При Украине вот. Жаль. Мы сейчас находимся на даче. Время почти 12 часов ночи. Час почти. Пап, есть доски? Смотрите на этот огонь. Как красиво через камеру смотреть. Пиксельная. Правда. Если посмотреться, все пиксели. Пиксели. Дом. Собака. И папа. Хо! Сейчас я вас буду ослеплять. Если мне будет видно... О, на свет. На меня кто-то сел. Смотрим. Пиу. Это видео вертикальное или горизонтальное. Я уже не помню. У нас там бахик стоит. Вон. Но огонь красиво горит, скажите, правда? Нам завтра будут подключать Wi-Fi. Точнее, уже как бы сегодня. И лето! 1 июня! Ура! И в честь этого мы ждем костер. Не видно. А что? Уи, а вот и я. Пойди маме помоги. Снимай. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Заходите на канал моих одноклассников. Кирада Гачеваев и Веселые шутки. И всем пока.